Всем привет, друзья! За последние месяцы я создавал модель самолета Сухой Суперджет 100, и в этом видео я хочу обсудить с вами все трудности моего проекта, причины, побудившие меня вообще создать эту модель, а также мои планы на будущее. Почему я вообще решил начать этот проект? Несколько месяцев назад я загорелся идеей сделать какую-нибудь интересную работу для моего портфолио. Мне хотелось сделать что-то и техническое, что-то на уровень выше, чем я могу. Поэтому я и решил создать модель самолета. Ведь в самолете сочетаются гладкие линии и механические детали типа шасси и внутренности крыла. К тому же я сам большой фанат авиации, и этот проект стал бы мне вызовом. Но почему именно SSJet 100? Выбирая тип самолета, я прошерстил весь интернет и понял, что самые частые и популярные модели на сайте это модели Боингов и Airbus. Я подумал, что это не лучшая идея лезть на этот рынок при такой-то конкуренции. Поэтому свой выбор я остановил на отечественном Суперджете, так как моделей этого самолета достаточно мало, а под игровой движок не нашел ни одной. Во-вторых, эта модель может заинтересовать и российские авиакомпании, флот которых базируется на Сухом Суперджете, коих немало. Я не хочу сильно затягивать ролик, поэтому дальнейший прогресс покажу в следующий раз. А показать вам еще есть что. Главная же цель этого видео – получить заряд мотивации, ведь когда ты делишься проектом с другими, ты понимаешь свою обязанность продолжать работу несмотря ни на что и закончить проект. Если же вам понравилось это видео, или оно вдохновило вас на что-то новое, вы можете поставить лайк и подписаться на канал. Это дает мне мотивацию создавать крутые проекты и делиться ими с вами. Пока!